Привет-привет! Ловите подборочку классных фильмов на выходные. Первый фильм с названием «Хоть раз в жизни», который вышел в 2013 году в жанре драма-мелодрама. Вторая картина с названием «Пассажир». Эта картина вышла в 2023 году в жанре триллер-криминал. Третий фильм с названием «Воспитание» 2025 года. Данная картина в жанре ужасы, также жанр комедия. Четвертый фильм с названием «По следу тени», который вышел в 2024 году в жанре драма, триллер, боевик. Завершает подборочку фильм с названием «Эдем», который вышел в 2024 году в жанре триллер. Очень классный фильм, моя рекомендация, кто не видел, посмотрите. Поэтому приятного просмотра, буду благодарна за подписку и лайки. До следующей встречи, пока-пока!